от Карп-клуба. Вот мы тебе очень, очень признательны. Поэтому Миша вступил, открыл несколько магазинов в Кромрагу. Поэтому пожелаем ему всего всего самого наилучшего. Он молодец, так все по Поэтому бурные аплодисменты. Миша. Ну и, конечно, у нас никогда не бывает без поднятия флага. Украины и гимна. Поэтому хотелось бы попросить и юную и молодую команду, которая на Радуте, скажем так, представляла украинский герфишинг, их достижения. Поэтому команда Николаев, Колосович, Максим и Максим Ром. Хотелось бы, конечно, уже постоянному нашему спортсмену надать право. Э, команда «Сазан» без замечательного своего капитана э, Остапенко Владислава не может выступать, я надеюсь. С и так далее, и тому и говорит, Я приглашаю всегда детей на такие мероприятия, потому что я хочу их видеть, чтобы они сохранили то, что мы надбали, и продолжили дальше. Поэтому этому ребенку респект жуха и бурный аплодисмент. Ну и, конечно, наша песня о карбилите. Не можем не пригласить чемпионов 2013 года, команду «Остров Крым» для поднятия флага. И при этом хотелось бы сказать, у нас вот такой замечательный кубок нам сделали. Все-таки... Андрюха, вы поднимайте флаг, а я буду немножко рассказывать. Эти таблички буквально всех чемпионов появятся у нас на этом кубке. Это у нас будет переходящий кубок. И меня многие преубеждают не давать команде, чтобы они уехали чемпионом 2014 года. Этого я себе позволить не могу. Как чемпион 2014 года, все-таки он его проспорит пишет меморандум о сохранении его, потому что там есть живые раки. Я думаю, что этот чемпион действительно заслужит, чтобы этот кубок находился в том месте, и он будет продвигать именно карповую э, наше движение, ну и наши турнир. Поэтому этот кубок обязательно поедет с командой, та, которая займет первое место в сезоне 2014 года. Ну и, как всегда, под вот эту музыку, торжественную музыку. Мы начнем нашу жеребьевочку. Тоже вот вам подарки от компании Трикобайц. Попробуйте их продукцию ихнюю. Сами вам не надо рассказывать, что это, как это. Вы сами попробуйте. Может быть, здесь попробуйте, на других водоемах. Посмотрите отзывы именно, что касается вот этой продукции. Итак, я хотел бы пригласить вот, вот этого молодого человека. Для начала вытаскивания нашей первой команды, как вас зовут? Марк. Марк, очень приятно, это, твоя твой папка, да? да. Как, как э, тревожно тебя? Э, э, не очень. Ты был уже на соревновании? Только по дальнейшей броска. По дальнейшей броска. И какой твой результат? 107 метров лучше. Ну, понял, и пацаны какие кидают, 107 метров. Вот вам, это все. Поэтому я тебе желаю удачи. Поэтому вытянь нам первую команду, самую счастливую, которая первым будет тянуть в наших соревнованиях сектор. Итак, э, номер 15. Э, команда. Сейчас Мишаня нам подскажет. Бит. первомайск Ну, дядя Слава. Поехали. Поехали. Седьмой. Итак, сектор номер семь. Спасибо, Деславочка. Пожалуйста, подарки дайте ему и у тебя будет вот следующий сектор. Следующая команда номер 12. Добрый день, традиційне маленьке оффлешне інтерв'ю или маленький б... Ну що, всіх з відкриттям, карбелі 2014 розпочати, не хвостану ще Ну, на подбор. なるほど。